Здравствуйте, мои дорогие друзья! На сегодняшнем мастер-классе мы с вами научимся делать вот такие вот красивые цветочки в технике NTBL. Это не есть моя авторская работа, это работа, выполненная по схеме, которую девочки выложили в нашей группе ВКонтакте. То есть на авторство данного цветочка я не претендую, я просто показываю, как читать схему и как сделать по этой схеме вот такой вот красивый цветочек. Наш мастер-класс будет состоять из нескольких частей, а именно из трех. В первой части мы с вами научимся оплетать револьку, так чтобы она вот так вот красивенько смотрелась. Во второй части мы с вами научимся делать вот этот вот нижний ряд лепесточков и прикреплять их так, чтобы они красиво смотрелись и дополняли друг друга. В третьей части нашего мастер-класса мы с вами научимся делать верхний ряд лепесточков, так чтобы они гармонично смотрелись и красиво прилегали друг к другу. Это украшение, этот цветочек можно использовать абсолютно как вам заблагорассудится. Его можно использовать и как браслетик, и как украшение на шею, к, там, прикрепить к какому-то колье, и как брошь, и как резиночки детские, так как это украшение, сам, сами вот эти цветочки, они не есть большие, они очень красиво будут смотреться на волосах у ребенка. Но это уже чисто ваша фантазия, как и куда их использовать. Я приглашаю вас на просмотр материала, которые мы будем использовать в сегодняшнем мастер-классе и непосредственно на сам мастер-класс пройдемте итак друзья, вот тот материал, который мы с вами будем использовать в сегодняшнем мастер-классе для вот этого цветочка я использовала вот эти три оттенка бисера, в моем случае это японский бисер миюки 11 размера очень важный момент, чтобы бисер был именно 11 размера, так как 10 размера бисер на вот эту револьку не подойдет. Он будет не настолько прилегать и, в принципе, не так красиво будет смотреться сам цветочек. Поэтому ищите бисер именно 11 размера. В том цветочке, который мы с вами сейчас будем делать, я буду использовать фиолетовый, розовый и зеленый. Да этот цветочек будет немножечко темнее. Также нам необходимо будет бисер 15 размера это бисер тоха который мы с вами будем использовать исключительно вот в этом вот внутреннем ободочке поэтому его нужно очень немного также нам необходимо будет револька размера в моем случае это 16 миллиметров если вы возьмете бисер 10 размера тогда револьку вам нужно будет использовать размер 18 миллиметров миллиметров или даже 20 это нужно будет смотреть по а, самому бисеру и по тому как он, он будет ложиться на револьку также это плетение мы с вами будем делать на мононите хоть я и яростный противник леса и мононитей но в данном украшении мононить это незаменимый атрибут так как нам необходимо чтобы а, нигде не было видно ниточки и чтобы а, максимально а, были, были видны только бисеринки а, это иголочка, которую я использую, самая обычная. По-моему, это 12 номер иголочки. Но тут я могу ошибаться. Иголочку вы выбираете под себя. Вроде бы рассказала все. В первой части нашего мастер-класса мы с вами будем учиться оплетать револьку. В второй части мы с вами будем делать нижний ярус наших лепесточков. И в третьей части мы с вами будем делать верхний, вот этот вот ярус наших лепесточков и заканчивать нашу работу. Так что, друзья мои, работа нам предстоит очень кропотливая и очень долгая. Приглашаю вас на первую часть нашего мастер-класса. Смотрите, друзья, вот так вот выглядит схема этого украшения. Так выглядит готовое украшение тот цветочек, который я вам только что показывала, а так выглядит схема его лепесточков. Сверху есть описание, где указано, что револька должна быть использована 14 мм. Но, как показала моя практика, револька 14 мм будет слишком маленькой для бисера 11 размера. Поэтому я предлагаю вам все-таки брать револьку 16 мм. А, так выглядит схема, так что давайте сейчас приступим к оплетению револьки и... В дальнейшем к созданию ее, ее лепесточков. Оплетение а самой револьки мы будем делать бисером японским Миюки 11 размера, номер бисера 571. Это для тех, кто постоянно спрашивает, какого размера и какой а, номер бисера я постоянно использую. А, вот в данном случае это а, японский бисер Миюки 571, код этого бисера. Так что приступаем. Итак, друзья, из-за того, что бисер японский сам по себе, он очень яркий, возможно, сейчас э, камера не будет передавать настолько четко сам э, цвет бисера. Поэтому я все буду озвучивать, кроме того, если где-то что-то будет размыто. Итак, мы набираем 4 бисеринки салатового цвета. Это на самом деле салатовый цвет, хоть он сейчас на искусственном цвете смотрится, на искусственном свете, извините, смотрится совершенно не так, как вживую. После того, как мы набрали, мы с вами проходим иголочкой по направлению снизу вверх, для того, чтобы у нас с вами получился квадратик. Подтягиваем. Дальше связываем края нашей нитки раз два три четыре после чего вот этот вот край маленький нам он не нужен больше и мы его попросту обрезаем обрезали этот краешек ниточки можем выбросить Дальше, смотрите, проходим иголочкой через две бисеринки, после той, с которой у нас выходит ниточка. Это плетение можно делать двумя иголками, но так как я очень не люблю плетение двумя иголками, то я буду пытаться сделать это одной иголочкой, что, в принципе, и покажу вам. После чего, после того, как мы прошли иголочкой в эти две бисеринки, мы набираем три бисеринки того же цвета и проходим иголочкой в ту же бисеринку, но с другой стороны, так, чтобы у нас с вами получился, смотрите, второй крестик. Далее мы проходим иголочкой через две бисеринки после той, из которой у нас выходит ниточка подтягиваем далее набираем снова три бисеринки проходим иголочкой в ту бисеринку с которой выходит ниточка но с другой стороны затягиваем у нас получается третий крестик мы с вами проходим снова иголочкой через 2 бисеринки после той с которой выходит ниточка подтянули Опять набираем 3 бисеринки. Раз, два, три. Повторяем то же самое. Проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой выходит ниточка. Подтягиваем. А также через две, которые следуют после нее. Подтянули. Таких вот крестиков не пугайтесь с того, что они будут немножко перекошены. Это нормально, так должно быть. Когда мы с вами будем заканчивать, они станут ровно так, как и должны стоять. Сейчас у нас их получается 4 штуки. Вы продолжаете до того момента, пока их не будет 15, самостоятельно. И дальше сшивание и выравнивание данного элемента мы с вами проделываем вместе. Смотрите, друзья, вот у нас получилось 15 крестиков. Да, они вот такие вот косые и кривые. Это нормально. Дальше мы с вами выходим иголочкой через все вот эти бисеринки. И теперь нам нужно выровнять этот ряд. Для этого нам нужно просто пройтись иголочкой через весь ряд. Вот так вот. До самого начала. Когда мы проходим иголкой второй, ряд, второй раз через ряд, наши крестики выравниваются и стают такими, которыми должны быть для дальнейшего процесса нашей работы. Прошли, далее проходим. Видите, когда мы это проделали, у нас вот эти крестики, они выравниваются. Сравните вот эти крестики и вот эти вот косые и кривые. Когда мы пройдем через все, они все выровняются. Сейчас, напоминаю, наших крестиков 15. Количество лепесточков у нас четное, поэтому этих крестиков должно быть четное количество. Сейчас, когда мы с вами будем их сшивать между собой, у нас появится 16 крестик. И вы все поймете. Вот этот вот процесс, который мы сейчас проделываем, это, наверное, мой самый нелюбимый процесс. Я очень не люблю вот это вот плетение крестиками. Хоть оно красиво, аккуратно смотрится, но оно такое очень Кропотливо и требует большой концентрации внимания на нем. Вот так вот, проходим. прошли потянули и вышли иголочкой с вот этой последней бисеринки когда мы подтянули вот видим какой у нас красивый ровный ряд должен получиться дальше мы складываем вот так вот набираем одну бисеринку и проходим иголочкой через вот эту вот бисеринку среднюю подтягиваем после чего набираем еще одну бисеринку и проходим иголочкой через вот эту бисеринку подтягиваем когда мы посмотрим внимательно мы видим что у нас получается ровный крестик который мы сшили два края между собой, и он у нас по счету будет 16. Дальше я рекомендую все-таки еще разочек пройти через бисеринки по кругу. Не через все, конечно, через какой-то один крестик, для того, чтобы зафиксировать ниточку, и чтобы у нас в дальнейшей работе она нигде не нарушила наше плетение. Видите, вот так вот, если мы дергаем, да, то эти ниточки могут вылазить. Если мы пройдем иголочкой вот так вот то мы плотненько зафиксируем все между собой и у нас все получится вот так вот далее смотрите что мы делаем мы проходим иголочкой через вот эту бисеринку и продолжаем плетение что мы делаем? Мы набираем по одной бисеринке и проходим иголочкой через следующую верхушечку крестика. Опять набрали одну бисеринку, прошли через следующую верхушечку крестика. Видите, что получается? Далее снова набираем одну бисеринку, проходим иголочкой через следующую верхушечку крестика. И так мы с вами продолжаем до конца этого ряда. И следующий ряд снова делаем вместе. Смотрите, друзья, дошли мы до конца ряда, последний раз в этом ряду набрали одну бисеринку и проходим иголочкой, смотрите, через три бисеринки, дальше по направлению крестика мы проходим на нижний ряд. Вот так вот, выходим иголочкой, ой, с верхушки крестика, вот она с другого края и проделываем то же самое что мы с вами только что уже сделали проходим иголочкой набирая по одной бисеринке через каждую верхушечку нашего крестика так мы с вами проделываем как вы уже догадались до конца ряда самостоятельно дошли мы с вами друзья снова до конца ряда набрали одну бисеринку и проходим иголочкой через две бисеринки, через бисеринку крестика, а также через первую бисеринку, которая сразу же после нее. Подтянули. Теперь следующий ряд мы проделываем, набирая по одной бисеринке и проходя через одну бисеринку, то бишь в каждую, которая у нас торчит. Набрали одну бисеринку, прошли иголочкой в следующую, которая выпирает. Видите, у нас тут есть бисеринки, которые выпирают. В следующую, которая выпирает, мы с вами проходим иголочкой. Опять набрали одну бисеринку, опять прошли через следующую, которая выпирает. Снова набрали одну бисеринку, снова проходим через следующую. И так мы с вами продолжаем, как вы уже догадались, до конца ряда. И следующий ряд снова делаем вместе. Смотрите, друзья, когда мы с вами дошли до конца ряда, набрали последний раз в этом ряду одну бисеринку и проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой у нас ряд начинался, а также через две, которые у нас следуют после нее. Подтягиваем. Вот что у нас получилось. Это мы формируем нижнюю часть. Дальше, смотрите, мы проходим иголочкой через крестик вот сюда через две бисеринки. И сейчас мы с вами будем формировать верхний ряд последний для того, чтобы у нас с вами, чтобы мы с вами могли спокойно вставить револьку и чтобы она у нас не выпрыгивала. Поэтому набираем одну бисеринку 15 размера и проходим иголочкой через следующую бисеринку, которая у нас торчит. Затягиваем. Далее опять набираем одну бисеринку 15 размера, проходим иголочкой через следующую бисеринку, которая у нас торчит. Подтягиваем. Опять набираем одну бисеринку 15 размера, проходим иголочкой через следующую, которая торчит. Так мы с вами проделываем до конца ряда и следующий ряд делаем вместе. Прошли мы с вами до конца ряда. Набрали последний раз одну бисеринку 15 размера и проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой ряд начинался, и через следующую после нее. Смотрите, друзья, после того, как мы с вами закончили этот ряд, я рекомендую пройтись через весь этот ряд еще раз. Это необходимо для того, чтобы наши бисеринки плотно-плотно стянулись и чтобы у нас потом наша револька не выпрыгивала так что еще раз проходим иголочкой через все бисеринки от начала и до конца и продолжаем наше плетение я прохожусь вместе с вами вот так вот так подтягиваем еще пару бисеринок. Вот. И мы с вами дошли до конца ряда. Дальше проходим иголочкой вот так вот через бисеринки. Видите? Дальше через крестик. И через вот эти бисеринки. Мы не перепрыгиваем через бисеринки, потому что если мы перепрыгнем, это будет заметно. После этого мы набираем, смотрите, одну бисеринку салатовую, проходим иголочкой через две бисеринки, которые у нас торчат именно через две. Не затягиваем крепко. Сразу предупреждаю, затягивать этот ряд мы будем после того, как ставим револьку. Дальше набираем опять одну бисеринку и проходим иголочкой снова через две снова набираем одну бисеринку проходим иголочкой через 2 опять набрали одну бисеринку проходим через 2 снова 1 бисеринка опять же через 2 опять одна бисеринка снова через 2 опять одна бисеринка, опять же через две, и теперь одна бисеринка, но мы проходим сразу через три, захватывая еще ту бисеринку, с которой у нас начинался ряд. И подтягиваем. Дальше, смотрите, мы с вами должны вставить револьку Мы ее вставляем. И только после того, как мы ее вставили, мы с вами затягиваем этот ряд. Конечно, револьки бывают разные. В моем случае это револька с плоским низом. Это, наверное, самый сложный вариант револьки, но других, к сожалению, я не нашла. Дальше мы продолжаем. Теперь мы набираем по одной бисеринке и проходим иголочкой каждую, которая у нас торчит. Следующую, видите? Раз. Подтянули. Дальше опять набираем одну бисеринку, проходим иголочкой через следующую, которая у нас торчит. И так мы с вами продолжаем до конца ряда. И следующий ряд снова делаем вместе. Дальше, друзья, смотрите, мы направили последний раз в этом ряду одну бисеринку и проходим иголочкой через ту, с которой ряд начинался, а также через следующую после нее. Конечно, сейчас, еще на данном этапе, у нас все не будет идеально. Если у вас такая револька, как у меня, она может еще немножечко там соваться где-то. Но это ничего страшного, и в дальнейшем оно все исправится. Далее мы по одной бисеринке набираем и проходим иголочкой через каждую следующую бисеринку, которая у нас торчит. И так мы с вами продолжаем до конца ряда. И следующий ряд снова делаем вместе. Дальше, друзья, после того, как мы с вами закончили этот ряд, мы с вами снова набираем по одной бисеринке и проходим в каждую следующую, которая у нас торчит. Набрали одну, прошли в следующую. Набрали одну, прошли в следующую подтягиваем, тут уже нужно хорошенечко затягивать. дальше мы снова набрали одну бисеринку и снова проходим в следующую и так мы продолжаем с вами до конца этого ряда. после того, как мы с вами доходим до конца ряда, мы проходим иголочкой, набираем одну бисеринку и проходим сразу через две бисеринки и вот что у нас с вами, друзья, получается. Конечно же, смотрите, что тут, что тут у нас все равно будет проблескивать вот этот вот золотой а, край нашей револьки. В этом нет ничего страшного. Дальше, смотрите, мы набираем одну бисеринку и проходим иголочкой через две следующих, которые у нас торчат. Набрали, прошли. Опять набрали одну бисеринку прошли снова через две следующих, которые у нас торчат. Снова набрали одну бисеринку, опять проходим иголочкой через две следующих, которые торчат. Подтягиваем. Опять набираем одну бисеринку, проходим через две следующих, которые прошли, также нам нужно пройти иголочкой через ту бисеринку, с которой этот ряд у нас начинался. Проходим, подтягиваем. Вот, друзья мои, что у нас с вами получается. Дальше нам необходимо по одной бисеринке пройти через каждую, которая у нас торчит. Набрали одну бисеринку, прошли через следующую, которая у нас торчит. Опять набрали одну бисеринку, прошли через следующую, которая торчит. Снова набрали одну бисеринку и прошли через следующую, которая у нас торчит. Ай, у меня выпадает револька. Дальше набираем одну бисеринку еще раз, проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой ряд начинался, а также через две бисеринки, которые следуют сразу же после нее. Подтягиваем вот друзья мои что у нас с вами получилось вот такая вот оплетенная револька с одной стороны и вот так вот она смотрится с другой стороны если тут хорошенечко еще позатягивать то вот этот вот край будет менее виден чем вот тут тут я затягивала сильнее потому что это делала не на камеру тут понятное дело немножко слабее чем сильнее вы затянете тем меньше будет видно вот этого края на этом эта часть нашего мастер-класса будет закончена, и мы с вами приступаем к следующей, второй части нашего мастер-класса.